Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:20, и я опять с вами. Что у нас по погоде? В принципе, погода точно такая же, как и вчера, и позавчера, и позапозавчера. На градуснике 0 плюс 1, вот так вот где-то. Но отличие в том, что сегодня целый день, можно сказать, срывался снежок. Он то начинался, то прекращался, маленький совершенно, чуть-чуть прикрыл землю, и на этом все. А так обычно погода, как и во все предыдущие дни. Что у нас по обстановке? Обстановка в городе относительно спокойная. Тоже такая же, как и в предыдущие дни. Э, Слава богу, что ничего не слышно. Сирена включается, но не так часто. И ничего громкого сегодня слышно не было. Может быть, как я всегда говорю, где-то кто-то на окраинах что-то и слышит, но в центре, и особенно с закрытыми окнами, дверьми, ничего слышно не было. Конечно, если бы было громко, то и закрытые окна, двери не помогли бы. Все в городе продолжает работать, ездит транспорт, и наши люди живут своей обычной жизнью. Сегодня очень такой вяленький день. Впрочем, как и всегда бывает после того, как отметишь какой-либо праздник. Вчера замечательно отметили. Правда, совсем мало дети побыли. Ну ничего, впереди праздников много. Я думаю, еще не раз встретимся. Все отлично было, и домой всего надавала им. Покушали хорошо. Сегодня также еда есть. Ничего мне не пришлось готовить, кроме борща. Вот борща у меня не было, а маме по-любому нужно первое блюдо. Так что пришлось варить борщ. А так, целый день отдыхаю, читаю комментарии, ничем не занимаюсь. Сейчас сидела и стукнула мне в голову, чё ж ты не взяла и не разрисовывала картину. Надо же ее разрисовывать. Дошла только до половины, а уже декабрь месяц. Не успею к Новому году, если я такими темпами буду разрисовывать. Так что сегодня отдых. Да, сегодня, конечно, практически полдня я монтировала видео торта Сникерс. Очень много шагов, очень много всего там. Я пока его смонтировала, и видео получилось, конечно, снова довольно-таки длинным. Но зато все подробно рассказала. Так что если кто будет делать такой торт, я думаю, никаких вопросов не возникнет. Этот рецептик я уже добавила на канал. Кому интересно, смотрите предыдущее видео. А в сегодняшнее видео добавлю повтор рецепта приготовления очень вкусных бутербродов, необычных, с необычным сочетанием. Эти бутерброды готовятся с киви. Но они очень-очень вкусные. Вот у кого вкус приблизительно такой, как у меня, вам обязательно такие бутерброды понравятся. Это бутербродики для праздничного стола. Поэтому, кому интересно, смотрите дальше. Сегодня сидела и думала о том, что до Нового года осталось практически 3 недели. Они пролетят очень быстро, туда-сюда, и Новый год. И снова нужно готовиться. Нужно думать, что приготовить на праздничный стол. Хотя особо и готовить не для кого, ну, сами для себя. У меня особенно это очень сложно. Придумать что-то необычное, что-то такое, чем можно удивить моих родных, потому как с такой работой больше 10 лет на сайтах, на кулинарных и сейчас в Ютубе, моих уже ничем не удивишь. Они видели такие блюда, такие торты, выпечку, что удивить их очень сложно. Кстати, торт Сникерс я готовила последний раз уже и не помню сколько лет назад, но очень много. Поэтому вчера по поводу этого торта были в восторге, что он очень вкусный. А все из-за того, что давно его
пробовали. Так что буду что-то думать. Не хочется много ничего покупать особо. Ну, а все равно как-то отметить Новый год нужно. Хочется и квартиру украсить, чтобы было празднично. Все-таки Новый год есть Новый год, и всегда настроение поднимается. Ну, конечно, ставить елку, украшать это еще рано. А может быть, стукнет в голову и поставлю елку. В прошлом году, по-моему, я тоже рано поставила. Ну, не в такое время, но рановато. И замечательно было. Заходишь в комнату, и сразу поднимается настроение. Елочку вечером включил, фонарики горят, и уже радостнее. Думала сегодня, что еще хотела вам сказать. Каждый день все думаю, скажу и забываю. По поводу вот этого китайского сайта Тиму. Я рассказывала, что мы уже не первый раз кое-что заказываем, и я заказывала. Все приходило быстро, в течение 2 недель, даже меньше. Было такое, что и за 10 дней приходила посылка. А вот последний раз заказали дети, и я там несколько наименований. И посылка уже идет, наверное, месяц. Да, уже месяц прошел, и пишут, что она задерживается. Так вот, я хочу вам сказать, сын смотрел. Все это из-за того, что нашу посылку забрала Укрпочта. А вы сами понимаете, Укрпочта, она и у нас работает очень долго. Поэтому я с Укрпочтой вообще стараюсь не связываться. Ну, вот так получилось. Не нажал он, там можно выбрать, кто будет забирать вашу посылку. Но не знали и не нажали эту кнопочку. И вот теперь она, наша посылка гуляет неизвестно где. Вчера было написано, что 2 декабря наша посылка была в Прибалтике. Представляете? С Китая в Прибалтику, потом, возможно, уже и в нашу страну придет, а потом они еще повозят ее и у нас. Неизвестно, когда они ее доставят, но уже месяц прошел. Так что кто заказал и ждет очень долго, писала мне женщина, спрашивала об этом. Ну, ждите, что я могу еще сказать. 11:30 дня. Смотрите, какой пошел снежок. Крупный, красивый. Ой, как приятно смотреть на улицу. Красота же. Все побелело. Кажется, так светло. А синички нервничают, когда идет снег. Смотрите, видите как? Одна за одной, прямо как, знаете, есть слово такое кипиш, кипиш. Вы думаете, я сегодня ничего не готовила? Пожалуйста. Сегодня варила борщ. Хотя еды еще полно. Но не было первого блюда. Мама без первого блюда не может. Вчера как-то перебились. Давала ей перекусить. Сегодня уже не получается. Так что и сегодня мне пришлось все равно готовить. Ну ничего. Только борщ сварила, а больше ничего не готовила. Сегодня был отдых. Ну а завтра начну все сначала. Друзья, хочу поделиться с вами рецептом классных бутербродов, необычных и очень вкусных, к новогоднему или любому праздничному столу. Ломти хлеба белого или батона я подсушила на сухой сковородке, даже немножечко поджарила. Сейчас они остынут, я буду готовить бутерброды дальше. Делаю намазку для бутербродов. Одно отваренное яйцо натерла на мелкой терке, добавила ложки 4 плавленного сыра типа янтарь, или можно натереть обычный плавленый сырок. Сюда же добавляю одно небольшое филе соленой селедки, пару чайных ложек майонеза, немножко соли, если нужно, и черный молотый перец. Сейчас это все нужно перемешать. Чуть не забыла, еще добавляю сюда 1 крупный зубчик чеснока. Смазала все ломти хлеба этой намазкой. И сейчас сверху
буду украшать необычным ингредиентом, необычным по сочетанию. Ну вот, сверху украшаю каждый бутербродик ломтиком киви, половинкой маслинки, и киви посыпаю свежемолотым черным перцем. Вот такие вот красивые бутербродики получаются. Можно сделать не из хлеба, из багета, например. Это я вам показала просто вариант. Сейчас будем пробовать. Ну что, пробую бутербродик. Вот такой вот симпатичненький, очень аппетитненький. Очень вкусно. Ребятки, очень вкусно. У кого вкус такой, как у меня, понравится 100%. Мне очень нравится сочетание киви с сыром, с селедкой, с чесночком. Обалденные бутики. И, честно сказать, эти бутерброды выходят совсем недорого. Вот одного киви хватит штук на 8-10 бутербродов. Половинка филе селедки, все остальное совсем в небольших количествах. Так что это только кажется, что, к примеру, киви дорогое, селедка дорогая. Нет, сами бутерброды выходят очень даже бюджетными. Смотрятся на столе красиво и очень вкусно. Так что для праздничного стола замечательный вариант. На сегодня, друзья, все. Новостей больше нет. На данный момент, на эту минуту в городе все тихо, все, слава богу, спокойно. Сейчас нигде ничего не слышно. Всем тихого вечера, тихой ночи, добра, скорейшего наступления мира, здоровья, всего самого-самого наилучшего. Всем до завтра. Пока-пока.